Друзья, одноклубники, попытаюсь вам сегодня показать, как разбирается катушки Exage. Они все э, по устройству одинаковые. Что вот эта катушка? Вот. Что вот это? Что это? у них все одинаковые. Начнем с тормоза. При помощи вот такого нехитрого приспособления. Это согнутая спица велосипедная. Немножко вот здесь проточенная под вот эти отверстия, которые. Сейчас покажу. Вот они. Вставляем. Немножко вот так. И против часовой стрелки начинаем вращать колпачок. Все, он приостановился. Берем за спицу. И по часовой стрелке откручиваем. Все. Колпачок снят снимаем. Это шайба. Состоит из двух частей. Вот они. Вот. Переворачиваем со стороны здесь находится пружинка. Вставим палец и снимаем флажок. Вот пружинка, видите? Вот она. снимаем гайку трещотки флажка а, забыл снять стопорное кольцо оно же и служит э, трещоточкой потому что вращается по вот этим зубчикам Здесь же находится еще колечко вот такое тоненькое. Значит, соответственно, откручиваем вот этот шурупчик, который находится вот здесь. Снимаем декоративную эту и открываются у нас три винта, которые соединяют корпус. все. Катушка разобрана. Значит, ничего здесь сложного и сверхъестественного нет. Сейчас тут выпал. Это колечко внутреннее, Значит, при сборке, при сборке, вот здесь, когда будете снимать шестерню, здесь есть вот указатели вот такие. Вот видите, Две стрелочки. И на нижней шестерне, где шток, на который вешается ползунок, который перемещает э, э, сам вал, они должны вот так совпадать. Но ну, это можете найти схему самой катушки и увидите. Разбирать я ее не буду, потому что я ее уже смазал, почистил. Здесь в тормозе находится пробка, которая служит прижатием тормоза. За ней стоит пружинка и набор шайб. Ну и вы их не перепутаете, потому что они там стоят. Здесь э, тоже трещоточка. Вот она. Еще один узел. Это муфта. Хотя они ее считают как четвертый подшипник, потому что у нас подшипник получается здесь один, внизу один, один на резкоукладывателе. И это считается четвертый. Но это не подшипник, а муфта. Если вы ее будете снимать и разбирать, и значит вот этот винт винт который находится между двумя вот этими откручивать не надо это разбирается сама муфта она... вот вы ее можете Бася, тикай. вот она снимается полностью если какие-то вопросы будут можете мне написать я вам расскажу как она Чистится, собирается. Вот оно. Так, сейчас я соберу ее. Просто помощник небольшой пришел. Ставится назад колечко. Потом пружинка. Она служит как трещоточка э, ложка. Вот здесь, если вы видите, вот они как бы вот они, как зубчики. И вот она бьет. Значит, фиксаторы от до. То есть, вы можете настроить его как захотите под ваш этот. То есть, сначала сейчас поставлю. Обычно ее ставлю, вставляю сюда, вот, и теперь, вот я ее почти довел до упора, отпускаю, допустим, на один зуб и попытаюсь себе приблизительно отрегулировать трещотку. Потом зажатый. То есть вы можете сделать мягче флажок, можете жестче. Ну, это под себя каждый будет. Я пока не буду, чтобы не задерживать вас, я соберу ее. Значит. Ставим назад стопорное кольцо. Выводим до конца, ставим назад полукольца, вот и одеваем колбачок. Он попадает там есть. Вот, видите? Потому что там один шире и несколько поуже. Они сразу не попадают. Ну, попадете в эти отверстия. Вот. Все. Делаю пару оборотов назад, чтобы резьба попала в зацепление. Оп вот слышали небольшой щелчок и все я вращаю прокрутил и закручиваю по часовой стрелке все катушка собрана значит по поводу меня разочаровала конечно 3000 я ее когда разобрал, у них устройство всех одинаковое. Все детали, все. Хочешь 3000, хочешь, наверное, все их так сделаны. Значит, в 3000, что мне не понравилось, значит, подшипники, которые стоят на шестернях, они не закрыты. В этих катушках закрыты. И в близкое укладыватели подшипника нет, там стоит втулочка конечно, за такие деньги могли бы поставить в лескоукладывателе подшипник. Ну вот, вкратце, если что непонятно, попытаюсь тогда сделать еще одно видео. А нет, пишите, буду рад ответить вам.